Ну, нет. Давай, это уже сколько, сколько помню? Давай. Да, либо что, давай. Давай, да, отлично. Ладно. Ты знаешь, что это за Пушкина? Егор. А сколько там в стране? Давайте обсуждаем реально. Реально, Маша? Руслана Людмила начала. Маш, ты торгуешься уже 15 секунд, давай. Лукоморье дубленый. Днями ночью курочек сходит под игроком. Идет направо, пить заводит. Налево сказку говорит. Там чудеса, там леший вроде. Кусалка на ветвях сидит. Там на неведомых дорожках следы невидимых зверей. Избушка там на крыльях ножках стоит. Летоком без зверей. Там лесит долго и не полон. На заре сунок полный. На заре песчаный пустой. 33 тысячи красный. Следой из воды уходит ясно. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. И в небесах перед народом, через леса, через моря. Колдун несет богатыря. И ниже там царевна служит. А бурый волк ей верно служит. Как ступа слабо его. Идет, придет само собой. Там царь костей на глазах часть. Там русский дух, там русский пах. И я там был, на Фьорке. И у моря в ее губ зеленый. Под ним сидел и портфон. Своими сказками говорил. Ну, я помню сказку. Поведаю теперь, если я. Ты нам все сказки сейчас расскажешь? Ну, я не знаю, я плохо уже знаю. Руслана и Людмила? Да. Дела давно ему нужны. Дань, стороны глубокой. В толпе могучих сыновей с друзьями в гриднице высокой. Владимир солнце пировал, меньшую дочь он выдавал за князя храброго Руслана. И мед из тяжкого стакана ты здоровье выдавал. Не скоро ели клетки наши, не скоро двигались кругом, ковши и серебряные чаши, пищем пивом вино. Они висели, сердце не шипело, стена по краям. Их важно чашники носили, и низко кланялись гостям. Слились в речи, шум не меня, жиж гостей собрал. Но вдруг раздался глаз, я звонкий гусли и лызвы. Все смолкли, слушают боя, и судят слабостный привет. Людмилу прелесть, Руслана, велели молитвы и его. По страсти булка утомлена, не ест, не пьет, Руслан придет. На друга милого глядит, вздыхает, сердце задарит. Ищи плюс и потерпение, читает каждое мгновение. С уныние, с пасмурным челом, за шумным свадебным столом. Сидят три витязи молодые, безмолвно за ковшом пустым. Забыли пушки круговые, и браш мне приятный день.